Друзья, всем привет! Недавно был в Леруа, купил финишную цементную шпаклевку. 5 килограммов за 180 рублей. Для наружных и внутренних работ и держит толщину слоя до 1 сантиметра. Она белого цвета. Поскольку я уже кое-что наметил делать из нее, я прихватил за собой еще и ПВА. ПВА придаст эластичности данному материалу. Согласно инструкции, ПВА разводится 1 к 10, 1 к 20 с водой. Я сделал примерно 1 к 10. Хорошо размешав ПВА в воде, этой смесью я разводил цементную шпаклевку. Количество воды я добавлял на глаз, делая для себя удобную пастообразную консистенцию. Полученный состав я разложил на 3 кучки. Используя обычные пигменты для колировки водных красок, я замешал 3 цвета: зеленый, темно-зеленый и практически черный. Добавляя на кильму сразу несколько цветов, я шпателем на кильме перемешиваю их несколько раз. Потом беру небольшое количество и наношу круговыми движениями, как бы вибрируя рукой, не сильно нажимая на шпатель, то есть оставляя небольшой слой. Таким образом, когда поверхность полностью закрыта, мы начинаем убирать излишки. Снимаем аккуратно шпателем без сильного нажима, убирая все на кельму. Образец у меня из арголита, загрунтованный кварцевой грунтовкой. Если бы я дал первый слой тем же самым составом белого цвета и дал бы ему хорошенько подсохнуть, а потом таким же образом наносил цветную смесь, то был бы более четкий отпечаток рисунка. Это проверено на множестве разных покрытий. После того, как излишки я снял, пока материал влажный, я начинаю его железнить. То есть венецианской кельмой, легким приглаживанием, сначала легким, потом по мере подсыхания материала я усиливаю нажим. Появляется характерный блеск. С блеском появляется более отчетливый рисунок. Блеск, я бы сказал, в натуральном виде полуматовый, даже полуглянцевый, близкий к мармарину. Очень хорошо смотрится, похож прям на натуральный камень, и блеск у него такой естественный. Но при подсыхании яркость цветов немножечко тускнеет, то есть контраст уменьшается. Для того, чтобы контраст снова проявился, нужно материал чем-то смочить, воском либо лаком, пропитать, покрыть и проявить более контрастный рисунок. Тем более это защитит материал, поскольку он, как видите, впитывает в себя очень сильно воду, потому что меняется при намокании. У меня под рукой только ВГТ жемчуг, перламутровая эмаль для наружных и внутренних работ. Я буду использовать ее вместо воска, хотя можно было и натуральный воск. Я наношу ее маленькими движениями, очень аккуратно шпателем. То есть нанес, снял. Принцип как работы с воском по венецианке. По блеску не сильно изменился, процентов 10-20 добавилось. Но зато появился характерный металлизированный отблеск, что безусловно приукрасило наш образец. Самое классное в этой технологии, что материалы все фасадные.
Цементная шпаклевка годится для наружных и внутренних работ. Она очень прочная. Эффект получился похожий на венецианку, только намного прочнее. Такую венецианку можно использовать и на улице. Допустим, вы можете свой гараж или дом покрыть полностью. ВГТ краска металлик подходит также для наружных и внутренних работ, так что эта технология вполне может использоваться для улицы. А самое интересное, что эту технологию можно применять и в душевых кабинах, что сейчас очень модно, всякие микроцементы, микробетон. Вот, пожалуйста, готовый цемент и готовое покрытие финишное. Это покрытие будет мыться, по нему можно будет ходить, но только нужно будет какое-то количество дней для твердости. Белый цемент становится достаточно твердым уже через несколько дней. Но если мы сверху используем акриловые материалы, то согласно инструкциям многих производителей необходимо выдержать порядка 28 дней. Так что имейте в виду в плане использования данной технологии в санузлах. И я все-таки думаю, что одного слоя ВГТ акриловой эмали недостаточно. При использовании в санузле я бы все-таки рекомендовал натуральные воски. Если прям совсем экономить, то в интернете масса рецептов, как можно получить самостоятельно. Можно, например, купить в аптеке пчелиный воск и замешать его в скипидаре, разогрев его хорошенько. Такой воск можно наносить как венецианский воск. На данный состав вполне подойдет. А если вам так понравился эффект перламутра, то вы можете отдельно найти где-то купить пудру и добавить ее в данный воск. Всем, кому понравилась данная идея, пальцы вверх, подписка, колокольчик, делитесь своими идеями в комментариях. Ссылка на мой сайт будет в описании к видео. Спасибо большое за внимание. Всем пока, всего хорошего. Ждите новых, еще более интересных от меня видео. Пока.